Привет всем! И сегодня я хочу рассказать вам о, о моих, о, ну, короче, сегодня я хочу рассказать вам небольшой рецепт, как приготовить очень вкусный кекс. Вот, ну, давайте начнем готовить. И он делается всего 3 минуты, его не нужно запекать, и это безумно круто скажете вы. Ну ладно, сейчас пройдем всего три минуты. Вот. Мы идем на кухню. Я, ну, вы, наверное, не все сможете увидеть, потому что камера так себе. Что-то с чем-то нормально, по-моему. Вы меня видите, короче. Вот, ну и что нам понадобится? Нам понадобится мука. Вот такая хотя бы, блин, у меня в пакете любая мука. Вот у меня э, староскольская староскользкая мука пшеничная общего значения. В рецепте не написано, какая должна быть мука, поэтому муку можете взять блинную, любую, короче. Вообще любую тут э, нет. Потом вы сахар. Ну, сахар у меня такой этой. Потом э, кофе любое. Вот у меня на кафе Голд. Ну, любое кофе. И молоко я взяла вкуснотеево. Молоко пастеризованное 2,5 жирности. Но ну, это, честно сказать, вообще не самое главное. Ну и, конечно же, яичко нужно взять одно. Вот такое. Итак, мы берем. Что нам нужно? Мы берем стакан обычный. Вот у меня такой вот стакан. Кстати, лучше брать вот такой вот стеклянный стакан, потому что в микроволновке. А когда его берешь, он сильно не нагревается. Вот, мы взяли стакан туда. Мы ложим 4 столовые ложки муки. Сейчас. Вот. Раз. Два. Три. Четыре. Вот. Вот так вот получилось. Ну, можно сказать, полстакана есть уже. Ну ладно. Вот. Что еще? Нам нужно 4 столовые ложки сахара. Вот. Сахара. Сахара нужно брать, ну, поменьше я Я не люблю сахар, потому что зубы а сахар у меня немножко побаливает. Вот. Но я это все смешиваю. Почему смешиваю? Потому что сначала вот любой продукт добавляю и сразу перемешиваю его. Так легче будет, потому что когда мы набьем стакан полностью, перемешивать будет намного, э, намного труднее. Вот. Потом 2 столовые ложки кофе. Сейчас. Так, это я сейчас... Я лично люблю, что вот так вот его размять нужно. Пальчиком можно, можно ложечкой какой-нибудь маленькой, но удобнее будет пальчиком, вот. Пальчик можно помыть. Ну, и ложечку тоже, в принципе, ну. Кофе вообще, кофе, ну, я бы не сказала, что нужно много. Всего две ложечки, но... Э, можно половинку ложечки только добавлять, потому что я... Ну, ложечку, можно сказать. Потому что, ну, у кого как с давлением и совсем остальным. Поэтому. Рецепту следовать всегда. Люди же как? Они. <свёздный>, которых продуктов у, него... у них нет, они просто не добавляют их. Вот. Ну и я перемешиваю это все. Лично я привыкла всегда перемешивать все продукты сразу. То есть так будет легче. Вот, ну вы видите, да, вот такая у нас тут консистенция. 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 У меня подружка говорит консистенция. Консистенция. Я не знаю, почему так у нее получается. Вот, молока я наливаю на глаз, но примерно как бы три ложечки нужно. Вот столько. Может, даже меньше нужно было, но не суть. Вот. Ну и тут уже начинается такая миксер. У меня миксера нет, поэтому я буду размешивать это все вот таким вот. Он поднимется, да, в стакане вообще удобно. Помыл стакан, конечно, но в стакан мыть это после, особенно тесто после, не очень удобно, но в принципе, это можно делать. Я вот так вот мешаю, когда нужно. Вот, ну. И так что получилось? Вот такая вот масса. Нормальная. Пахнет вкусно кофе. Вот. Что еще? С сахаром к тому же. Og så Как это? сумма слагаемых <laughs> не изменится, если менять сами слагаемые. Вот, поэтому. Это моя небольшая мой совет, но это будет как рубрика. Вот такие полезные советы готовим вместе, называется. Вот. вот так она круче выглядит. Да, не очень красиво, но э, достаточно приятно. Так, ложечку мы вот так вот сюда, вот так. Все туда сразу. Вот, не будем оставлять это все. Вот, ложку мы мыть будем. Вот, ну, извиняюсь, с грязной рукой я не буду стоять и снимать с вами видео. Вот, сейчас я вам покажу. Вот, ну, вот так вот получилось. Так. Подождите, сейчас я вытеру руку свою. Вот, и э, мы с вами пойдем. Э, я сейчас камеру возьму. Вот, вы меня видите, мы идем к микроволновке. Открываю микроволновку. Вот она. Вот микроволновочка. Беру, ставлю стаканчик. Вот что вы видели. Стаканчик я поставила. Вот он. Давайте еще раз покажу консистенцию. Вы видите, а. я надеюсь, и вот она. А вот, как вам мой маникюрчик все сделала. Такой с моим, так скажем, новым лаком вот. Смотрите, значит, раз, два, три. Можно на три с половиной я ставлю на три тридцать вообще. По-моему, подождите, тридцать вот, тридцать. Ну да, три тридцать. В принципе, можно даже на четыре минут поставить. Ну, давай вот три пятьдесят. Вот, поехала. Наша кружечка. Вот, а пока э, готовятся, за, вот сами вы потом просмотрите, как все это делается, как правильно сделать, вот, а пока три минуты с вами поболтаю, да, вот. Ну, что вам рассказать? Интересно, извиняюсь за мои куртки, это ужас. Вот, ну, сейчас покажу свой вид из окна, охренеете сейчас, и увидите дорогу. У нас наконец стали делать дорогу нормальную. Вот, ну вот такой вид из окна. Извиняюсь, вот за это вот. Э -э -э. Это потеки, блин, какие-то. Ну ладно, это не важно. Вот, это у нас шиномонтаж. Вот моя колоночка любименькая. Вот мой этот, а, как его? О, блин. Короче, который этого показывает. Тут еще магазин. Ну ладно. Вот, экскурсию по дому не буду проводить, за три минуты это будет слишком долго. Ну что, мы пойдем и посмотрим, осталось две тридцать минут. Вон уже, смотрите, как поднялось, да, видите? Подождите, мы поставим на стол вот так, и посмотрите, как поднялось уже. Вот, я специально останавливаю, чтобы вы видели, как и что происходит, потому что за вот это вот черными такими точками это не видно. Но это я готовлю себе не себе такую штуку, потому что я... О, смотрите, как поднялось, вы видите? Вы видите, какой кекс большой? Вообще, у меня в тот раз, кстати, получилось далеко не такой кекс. Подождите, я остановлю. У меня уже подтекает. Смотрите, какая Масса, вот, она прям сразу поднялась, тихо, вот, видите, Кекс уже почти готов, ммм, сладенький, Он прям вылез из а... стакана, да, М -м -м. я сейчас помою руку потому что ужасно неудобно. Ну что вам показать? Это я не буду показывать. Это я вчера, что ли, позавчера. А, кстати, вы вот это видели? Эту травку. Это для котов такая травка, блин. Моя Сонька, она сдохнет просто от этой травки, потому что то, что она меня бесит уже. Кстати, смотрите, дизайнерская работа. Безумно нравится, красиво, да, получилось? Это моя подружка рисовала вот так. Вот сидела, чтобы вам удобнее было. Вот. Круто, мне нравится. А это мои фотки. В газете вырезки такие были. Мне нравится фотография красивая. Потому что там очень круто. Да, извиняюсь за темноту такую. Вот, смотрите, Сонька лежит, Сонька, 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 там такая Сонька моя, Сонька, Сонька. Сучка маленькая, короче. Она вот эту вот, вот эту игрушку, она обожает. Вот эту. Я ее тоже, конечно, люблю, но, но я с ней сплю. Она мне просто на кровати валяется. А вот эта маленькая усатая ее хватает, целует Орет и разговаривает с ним. Вот с этим вот покемошкой, как я его называю. Вот. Так, мы дождались почти, наверное, уже одна минута с чем-то. О, 14 секунд. Ни хрена себе, как кекс поднялся. Я даже останавливать не буду, потому что уже через 7 секунд уже закончится. Блин, это вообще, это бомба. Да, я сейчас вытащу, покажу. Все, вот он закончился. And... Нажимаем на кнопочку. Ой, господи, вы сейчас это увидите. Смотрите, как он сдулся. Вот. Мы возьмем его стаканом. Вот, кстати, удобный стакан. Вот. Мой планшет стоит. Такой, он какой-то коричневый, даже не такой получился. Я думала, как я ожидала его увидеть. Вот. Кексик. <свес> <свес> Это ужас.